Вот угу. Первый угу в этом году? Ёлка. Вчера ты нас без них оставила. А зачем тебе тюлень? Тюлень зачем? Кто не съел перепелку ночью? Что за сова? Какая-то сова там за окном не съела, да? Я ее воронам сейчас отдам. Даже тюлени. А, тюлени забирают. Тебя забирают тюлени. И ты уже не угу. Ладно, ладно, не трогаю. А, ёлкины слюни на окне. Точнее, слюни перепелок. Заходи, Мурлок. Давай быстрей. Идешь? Нет? Ну как хочешь. Юль, я твою перепелку воронам отдала. Все. Скажи, ну и что? Я худею после Нового года. Да, там котик. Ну и все, ну и не играю с тобой. Где там сычи? Юечка. Ну, вон гнусики. Гнусь. Вы будете сегодня тараканцев есть? Крышки. Ты чунька, ты спишь? Так. Ты уронила тюленя. И как это называется? Ёль, как так-то? Я тебе еще даже вертлюжок не сняла, ты с улицы пришла. Сейчас отстегнем. Ну как так-то? Держи. О, вороны за перепелкой пошли. Вон они. А, самое интересное. И как елка берет лапкой тюленя. Но вороны-то перепелку едят. Это же важно.
Вон они. Юль, там бардак навела, цветочки у себя вырвала все. Ну все. У ворон тоже есть новогодний подарочек. Ты за них рада? Сова. Это у них пир на весь мир. Ты теперь другой рукой ее взяла? Мурлок идет. Котик, что там? Юй, темный, иди сюда, Мурлок. Ко мне иди, нет? Юйка негодует. Скажи, что на нафиг ходят коты? Мурк, иди сюда, Мурк. Все, он ушел. Юй, такой прям боец, сыч. Из всех пору. И гнусь в углу. Ай. Ты задумалась? Сейчас упадет. Тяжело, скажи, тяжело. Ну и как так-то? А если бы он разбился? Держи. На вот. Можешь не держать. Чего вы, сучи? Ты крысеньку мне принесла на подушку. Думаешь, ей там будет хорошо? Сова. Я вообще-то думала, ты ее съешь.
Сову развернула. Юль, отвисни. Угу. Все, спрятала в кухне.